красиво. Куда пошел, блин? Смотри, он аж перламутровый, блин. Бархатистая шубка. Глазище красивое. О, вернулся. А птиц такой же здоровый там сидит. Смотри, моя ты кися. Ой. А? В глазах рябит. Мужик. Ты по кругу ходит, что ли? Смотри. Ну. Это они, получается, себе километражи накручивают, да? Вместо ходьбы. Фу, как этот меченым кобелем пахнет.